И всем привет, дорогие друзья, с вами Лучший Скорбей. Сегодня мы поиграем с Артем 337. Но у него такая проблема, что он не будет дальше снимать свой канал. Может быть, через большой промежуток, он говорит, начнет снимать. И, ребят, сегодня мы будем строить бункер. И я хочу сейчас... Я уже достроил свою первую комнату. И я хочу построить у себя, как вам объяснить лучше... Аквариум. Аквариум построю, будет конец. И это должно быть быстро. Я поставлю на паузу. Ну, ребят, я все дошел. Теперь мы будем начинать уже строить. Так. Ставим вот так. 2 блока. 2 блока. На стенке вот это вот вешаем. Так. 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 И так. Так, ну вот наш аквариум. Красивый? Красивый. Сейчас я вам покажу, как выглядит наш бункер снаружи. Так вот заметно пока. Ребята, это видели? Привет, тут. Вот так выглядит наш бункер. Опа-на. Хранама. Тупо пробегаю и замечаю, что у меня редстоун виден. Что бункер открывать? Блин, ребята. Я уже вот так надо делать. У меня бункер, но он неудобный только потому, что мне верхний слой надо будет заделывать этим камнем постоянно. Почему? Да потому что там у меня углубление. Ну вот, ребят, как выглядит наш бункер снаружи. Пойду покажу, как выглядят остальные дома. Так, ну вот это Арктика домик, как я понимаю, да. Я возле его дома. Мне показалось, что тоже голоса никому стоят. У Арктика здесь не рабочий бункер. Да, он не рабочий. Опа-на, у него еще какая-то комнатка новая появилась. А, это зачарование. Мне показалось, что это новая комнатка какая-то. Это очарование. Ну. Так, ну, наш камин до сих пор не подчинен, ребятки. Давайте-ка. Походу, его Санек опять взорвал, что ли? Его никто и не чинил. Я его еще начинал чинить все-таки. Так, ну ладно, ребят, мы в этом видео еще, наверное, подчиним бункер. Ой, наш каминчик любименький, да, Тёмыч? Ну, я не знаю, я только его строил, все испортил. Вот. Что ты материшься, на видео прям? Ну... Наверное, это не слышно, да, Тём? Да, кто меня слышит будет. У меня тоже было видео, где ты сказал, у меня ферма. Я помню, это прикол. И был такой прикол, что типа я должен был выкладывать, а ты не должен был. Так я ж выложил все-таки. Не выложил ты ничего? Выложил. На Лучший Скорбей? На прошлый канал свой. Ну, на тот, который игроплей, который... У меня одинаковые каналы, оба по-одинаковому называются. Да неплохо. У тебя на видео дизлайк. Кто их поставил? Ты поставил. Просто Просто предположил. предположил, что он такой дебильный. Это реально ты? Ну, блин, да. Дебильный. Чтобы я, типа, перестал снимать? Да ну, что дизлайк вообще делает? Так, ну вот почти это делали. И я вылез за один блок. Я уже камин строю твой. Устанавливаю твой каминчик. Который я сам строил, на который мне пофиг. Не знаю, я хочу установить его тупо. Построю сюда опять бревнышки. Ай, блин, я еще... Ребят, я поставлю на паузу пока мисс. Ну и вот, ребят, я достроил уже это. И сейчас мы, знаете, что сделаем? Я хочу сделать накидку. Из... Прохар, Чего? покажи ребятам то, что произошло. Ребят, тут у нас за видео кое-что произошло. Я нечаянно наступил на плиту одну. Я думал, Санька затроллить, а, блин, сам наступил.
Не рой яму. И вот что случилось. Да, и, блин, отсюда пословица. Не рой яму другую, сам в нее упадешь, блин. А что, такая пословица существует? Да, не рой яму другому, сам в нее упадешь. И вот это про меня. Наступил и упал. Блин, капец, я сейчас это восстанавливать буду. Хотя мне все равно делать нечего, я ж не записываю. Ну да, как бы. И, ребят, сейчас я быстро хочу найти шерсть, поэтому пауза. У тебя нету галактик. Ну. Вот, ребят, я нашел уже красную шерсть, которую я хотел. Теперь вот так вот берем. И вот так вот застраиваем всё. Вот эти вот бревна. Сюда я еще хочу стульчик построить. Хочу улучшить аргумент. Этот, потому что здесь кое-кто у нас. Тём, скажи, кто подорвал, я не хочу его имя даже называть. Не буду показывать пальцем, потому что все знают, кто это. Это Сантропик. Сантропик. Ну, вы знаете, что это Саня. Да, ребята, вы знаете, наверное. Да все знают. Он, наверное, в шоке будет, когда он захочет у себя из-под дома прокопать шахту, а тут под ним целая пещера нафиг застроена. В ней можно... Слушай, в ней и уголь есть. Че, реально? Да, тут уголек даже есть. А алмазы там есть? Да, но не слишком глубоко для алмаза. Видите, ребят, какая-то большая настилка, потому что кое-кто размахнулся сильно с размерами камина. Кое-кто сильно много бревен здесь настроил. Чекай. Это типа коврик над... Бревнами. Коврик над... Топовая идея. Я пошел дальше страдать фигней и застраивать Санин чертов дом. Да. Да когда его полностью построить, чтобы Санек не подумал, что он дебилый. Да, я его нафиг восстановлю полностью, только декор будет немножко не тот, но я думаю, он не обидится. Потому что я ж нечаянно наступил на плиту. Скажешь, я положил под твой дом динамитика немножко, случайно наступил на плиту тебе. И вот такое получилось, да, Тём? Произошло вот такое вот чудо маленькое света. Чудо маленькое свет. Чудо маленькое свет. Чё? Ну, чего? Чего? А еще под его домом будут факела. XD. Он вообще удивится, да, Тём? Да, он удивится, блин, когда увидит, что у него, блин, тут минус дом. Он не узнает, что у него минус дом. Так, ребят, теперь надо найти Не вот этот чертов кусочек. И вот здесь, кстати, ребят, тоже надо вот так будет сделать. Ну, посмотри, как я застроил. Сейчас посмотрим. Ну, фигово пока что еще. Тут еще много застраивать. А может, мало тебе еще застраивать, на самом деле? Может, только ты так думаешь, что тебе много застраивать? Ребят, сейчас чекнем, что там у Тёмыча. Тём, ты пыхни меня к тебе, потому что я здесь... А, нет, я смогу улететь. Я потерялась, да. Чекнем, что у Артёма получается. Это что такое? Я рассказывал, что ты меня Саня в космос отправлял. Нет, в смысле, не вот это вот что такое, а вот это вот что такое. Где? Вот это вот ты еще так мало застроил, успел. Кстати, а как он тебя в космос отправлял? ТНТ? Благодаря ТНТхе? Нет. А как? Блин, профессор. А, вот ты где. Да, он просто там делал, типа, я в космосе. Ну, чё, И как ты сюда залез? А, вот, нашел. И как сюда, типа, залезть реально? ну, типа, я сказал, чтобы он для меня эту хрень построил, а он начал, типа, меня в космос отправлять. Я в космосе. Если бы ты успел посмотреть «Строим город» 6-й выпуск, ты бы понял, что там было. А, ну я посмотрю, только я твой... Ага, я твой аккаунт не могу найти. Ты не сможешь его найти, потому что аккаунт был успешно удален. Все равно у меня тоже он успешно удален, но я же его могу найти у себя. У бабушки могу найти его. Потому что он нафиг не удален. Вы вычищены с памяти. Ну, на ютубе он есть. На ютубе, да. Мой аккаунт именно удален. Реально? Удалить со всеми файлами. Прохор, ну вроде бы я все почти застроил. У меня тоже почти все готово, мне осталось тут чуть-чуть. И мне надо будет еще стульчик построить. Ты на паузе все это строишь? Нет, у меня запись идет. Окей. Ребят, я поставлю на паузу. Специально, чтобы построить
ульчик, и потом включу с паузы и покажу вам, что у меня получилось. Мне еще Ребят, ну вот что у меня получилось, и это было очень и очень долго, могу вам сказать. Ну, как бы вот. Здесь вот так вот оно. Вы как никогда теперь не увидите нашу древесину. Эй, ладно, ребят. Всем удачи, всем пока, всем до скорого, всем поцелуй.